18 июля 2024 года, в день памяти преподобного Сергия Радонежского, увидела свет первая часть сборника проповедей «Поминайте наставников ваших». Книга издана в память иноков Свято-Троицкой Сергиевой Лавры. В ней содержатся настоящие сокровища духовной мудрости и наставлений лаврских старцев, передаваемые веками из уст в уста и кропотливо собранные с архимандритом Ионикием за время его многолетнего служения. Помните, в Чихачево всегда солнце, яко с нами Бог.